Даже на красный свет не всегда, тут получается 15 минут. Я с пробками, блядь, с красным света. Что ты, сука, еще вылазит, блядь? Ах ты ж, ебаный рот, блядь! Блять, вот, мама. Holy shit! Holy shit! I'm gonna call 911. Нихуя он, блядь. Ебать! Заебись нахуй. Твою мать, блядь. Ёб твою мать, сука, оце дебіл, блядь, де ви, сука, беретеся, блядь.
сейчас они выпрямятся, потому что битва — это нормально. Все интервью Михаила Миллера слушайте. Руснова. Ну и что ты стало? Запаркует что ли? Стрелись.